Там она поранила другий раз в этом году розривними разрывными патронами его стріляли, это зашло тут вышло, я шево с кроворубом работал с слесарем на заводе. Зараз я инструктор. Первое направление у нас было, когда я проехал, это было Запорожье. Сначала работина, потом Прокопьевка, мы на группами высадились, а там не было посадки, то нам пришлось Ховатися, де могли. Крили всім, чим могли, кабами, градами, танками. Там 24 на 7 вони лупили по нам. Ну, потім потихонечку розкачали их, прорвалися. Це отримав поранення вогом. Витягували трьохсотиків. і нас по 300 вологай. 6 часов оборони кругової до останнього воювали. ще підкріплення. Нас забрали. Обучаємо своїх. подопечных, как говорится, новых воинов. моему боевой дух побратимов новоприбувших своими рассказами, как воевали, как делать правильно. У них получается. Что-то руку разорвало. Крайний раз выходил в сам с окружения. нашими сейчас хорошее. Я спрашиваю союзников, есть у вас минимум? Такого мая. Парды есть, такого немає. Показываю чехословацкие, наши, украинские. Это фор 600 наш украинский, а мы, такого у нас вообще нет, так что ж ваши комбаты ничего не делают для этого. Для нас командир все старается сделать, помочь, рассказать. А кто мы мы? Чтобы быстрее выгнать их отсюда. Это наша перемога. Мы до этого добываемся, стараемся.